Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ты меня создал и жизнь подарил, грехи все изгладил и кровью омыл, дал новое сердце и сыном назвал, каким я был глупым, когда я блуждал. Блуждал по дорогам, покоя не знал, душа умирала, а я все плясал. Не знал смысла жизни, куда я иду, не думал, что, может, однажды умру. В грязи утопая, бродил по скале, вслепую ступая, а ямы везде. И что-то держало, спасало меня, из тьмы вырывало, во свет выводя. Играл с огоньками или даже с огнем, но он меня видел, берег меня он. Любил безответно, терпел, ожидал, чтоб я обратился и Бога познал. Не знал я, что можно иначе идти, тропою надежды, тропою любви. Уже не вслепую, но за руку с Ним, Богом Всевышним, Иисусом Святым. О Боже, о славный, мой чудный Творец, Тебе благодарность за жизни и венец. Я раньше не думал, что, может, умру, теперь же я умер, но с Богом живу. Живу я, вы видите все, кто это читает, Дух Святый во мне. Откройте все сердце, впустите его, и вас он излечит, примите того, кто умер за наши, за ваши грехи, пролил свою кровь, он, чтоб жизнь нам спасти. Скажите, о Боже, я славлю Тебя, возьми мое сердце, спаси Ты меня. Аминь.